Привет! Это видео записываю для тебя. Может, ты меня вовсе не знаешь, но у меня было так же. Как оказывается, Иисус не спускается лично с небес, чтобы постучать в мое либо в твое сердце. Для этого Он послал своих учеников, чтобы каждый человек мог сделать свой выбор. И знаешь, что рекомендует избрать сам Бог? Бог говорит: избери жизнь. Но чтобы сделать правильный выбор, для этого Бог создал живую церковь, где мы можем получить ответы на все свои вопросы. И это то место, где обитает сам Бог. Поэтому приглашаю тебя присоединиться в это воскресенье к онлайн-служению, где ты сможешь увидеть живую церковь, которую строит Бог, услышать свидетельства, которые творит Бог, услышать, что нужно делать, чтобы в твоей жизни был Бог. Если тебе интересно, поставь лайк, напиши что-то в комментарии, чтобы я смогла написать тебе. Благословений!